страны. Глава региона отметил, что, подписав документ о вхождении в состав России, ингушский народ обязал себя принимать участие во всех конфликтах страны. Представители тейпов торжественно принесли присягу на верность России. Присутствовало более 800 человек. Обязывались служить России в мирное и военное время. Охраняли военно-грузинскую дорогу. Это договор написано. Обеспечивать свободный проход российской армии, выдавать заложников и так далее. Российская сторона обязывалась, написано, охранять территорию ингушей от внешних посягательств. А тогда, вы знаете, Кавказ, той историю немножко знает, там и османы, и арабы, и тому подобное. Этот договор сыграл важнейшую роль в нашем народе. И нам было в то время разрешено на низменность, на равнину переселиться с гор в то время. Своим появлением нынешний город Назрань обязан к договору. В этом месте находилась крепость российской армии. Вы это тоже знаете. Да? Крепость была, она была построена. И многие ингуши пошли на службу в российскую армию и героически сражались. Это точно. Мало того, каждый тейп, я вот цифру не помню, должен был одного или 10 с конем, лошадь, оружие, горысыболыш, и он должен был в армии. Каждый год выделяли, вот тейп выделял, это было тоже соглашение, что должен выделять воина. Поэтому у нас, если вы посмотрите, только около 29 кавалеров Георгиевских крестов, да? У нас 5 генералов царской армии. У нас золотое оружие Георгиевское 11 человек. 4 человека. Это орден Святого Георгия 4-й степени. То есть у нас это оттуда началось.